слушаю. Алло. Ну сколько может она мне звонить уже? Мне уже спать пора. Сколько мне раз звонить? Я уже спать иду. Ты же совершенно хочешь. Может, пусть потом зафигать захочешь. Слышь, что ты звонишь мне? Заебал. Что звонишь мне? Заебал. Задолбал уже. Слышь, я с тобой разговариваю. Ты долбоёб, что ли? Все, пошел. Что ты звонишь мне? Ну да. Чё ты звонишь, блин? Задолбал, блядь. Малолетка ты тупая, звонишь мне, блядь. Ты гандон, блядь, задолбал, блядь.